Все здорово. Йом. Куда мы идем на пляж? Белый зимний камуфляж. С моста идем все прыгать. Пацанами собрали банду такую вот. Базарят за шмот модненький, конченый вообще. Короче, будет сейчас весело. У нас есть топ-персонаж, который прыгает рыбкой, да, Витёк? Отлично, по 5000 человек типа рыбкой. Сейчас посмотрим. Будет интересненько. На улице жара нереальная, думаю, водичка тоже тёпленькая будет. Как раз с Кировограда приехал, можно будет расслабиться, погулять. Да, тебя нет, а надо ты мне. Так что вот так, ещё подходим. Смотри, этим на море будем ехать, а ты обосыться. Да, понял. Я буду в лагере. Спор, двух братьев. Я в лагере буду в майки находить две недели. А я буду от мамы подать вот так с тёлочками. Брат и сестра. До 9 часов. Дискотека. До 11:30. Короче, это нормально. Мы с сестрой с моей дрались, а не братья. Тоже спойлерись. Нормально. Потому что я был туда в четвертом, и каждый ход меняется. Ладно, сейчас подойдем, продолжим снимать. Давненько мы тут не были. Не, мы с этой стороны еще не прыгаем. Попробуй спуститься. Или так булькнись просто вон. Тебе. Ай, сука, холодно, горячая. Холодно, горячая. Я в шоке с них от меча. Кидал его, понял? Витёк, давай, брат, тягай. Смотри. Раз! Два жирота собрались. Что нахуя? Утопиться, блядь. Что глупо, окунись. Что ты делаешь, Витёк? Ты что, дурак? Куда ты идешь, Витёк? Витёк! Тут залази. Поплыл. Ну залазить реально, Сань? Да вообще, стой, вам дам, мне нет. А ну все, это нормально, а ты нам не нужен. Короче, отсюда мы прыгаем сейчас. Что делать? Мы раньше оттуда прыгали. Там сняли, короче, колесо и нельзя прыгать. Мы прыгаем отсюда. Не пойдем прыгать. Ебать, я боюсь. Я боюсь. Ну давай, давай по-нормальному прыгнем. Зато он первый прыгнул. Попрыгнем. Я сейчас рыбку ебну. Ну залазить. Там канат есть. Не знаю. Есть. Какой канат? Канат такой трос. Там глубина нормальная, Жек? Да нормально, тут а метра четыре. Ну, вот так вниз. Ты так ты столкнул его, Баклан. Чё ты печались? Витёк, иди здесь прыгай, блядь. Школьник, давай. Давай. Нет, иди, я хочу рыбка. Ты так что ты прыгаешь, Жека? Ты рыгаешь? Ты прыгаешь, не? Сейчас Ланча прыгнет, Фридзон. Давайте резче, блядь. Рыбуля! Батарея деньги. Рыбуля моя! Та рыбка неинтересна. Снимай, снимай, Валера! Сука, просто пиздец. Давай. Ну. Я блил немного. Поехали, короче. Мясо, сука. Витя, что ты боишься, ё-моё? Сейчас я сальто сделаю. Давай. Давай, Валера Юрик, покажи Олимпийские игры на сейчас, пластака и болит. Ну так снимаешь. Да иди хоть сюда. Давай, скажи, жопа голубая, блядь. Голубок, на. Что, рыбкой будет? Бомбочка, нахуй. Давай, рыбкой, нахуй. Мастер спорта по сосанию. Ну ты иди, я же не могу снять его. Снимаешь? Да, давай. Бомба, а ты снимаешь? Да, давай. Бомба, Валера, бомба! Погода охеренная, ветер тут кончен. Помню трюк рыбкой. Самоубийство она. Я с ней. Да, она же снимает еще. Она тебя сожрет, блядь. Я рыбка редко прыгаю. Так что я сейчас пластаком походу бахнусь. Только ты так пытай снимай. Синий вот. Кит, пацаны, снимаем самоубийство. Так. Пацаны, вы свечку за ним поставите. Хорош! Бля, бедра не бахнут. Да? Да. Ну и лошара. А я сыкану. На, забирай.
останови. Ай, сука, нога там любой. Сальто должен, брат. Что происходит? Сальто, сука. Классная погода, реально. Сальто, сучара. Я, кстати, первый раз купаюсь этим летом. Стой! Такой сезончик. Понял, Вить? Немного не отталкивайся, а просто страшненько встань. Прыгать, потому что мы не знаем, какое тут дно. Я, блин, так прыгнул корявый. И вперед. Пошел, Андрюх! Не, охеренно вроде так, неплохо, да, попрыгаем? Нормально, только ты, блядь, не прыгаешь, заебал. Там мне лень что-то. Что там? Прыгай, сука, сальто назад. Прыгни, нахуй. Давай, прыгай. Я не хочу, нахуй, сальто. Эти сын сальто назад хотят прыгнуть уже полчаса так. Или час, сколько вы там готовитесь. Классно, Дита. Накупались, напрыгали. Что споря? Вы поменьше материтесь, алё. Понятно, игнор полный. Круто. А ты за кого нас? Сейчас заеду к сестре за фотоаппаратом. Сегодня, может быть, походим. Снимай меня, блядь! Все, сейчас будет драка, короче. Что, в натуре? Ты что, упал? Пиздосик, сука. Все, пацаны, идемте на маршрутку, нахуй. Короче, пацаны набаловались.